Вот если у вас, когда машинка работает такой звук, то значит это помпа виновата. Она работает, но почему-то очень шумно. Как она снимается? Сейчас покажу. Так, вот здесь вот она снизу стоит. Нижняя панель снимается, она на одном болтике. Забыл где-то тут. А, вот здесь вот выкручивается. Нет, не здесь. Блин. Ну, короче, здесь один болтик, он выкручивается и все. И она снимается. В общем, это не проблема. Далее. Вот здесь вот два хомута откручиваем. Ну, не откручиваем, а плоскогубцами отстегиваем. Здесь и здесь. И там два. И к ней идет два провода. Тоже их вынимаем. Чтобы проверить, берем просто розетку. Подключаем к розетке вот эти папы, вернее мамы вот эти вот. Подключаем и проверяем, включаем. Если она работает, значит он нормальный. Если не работает, значит плохой. Вот так вот.